Які фотокамери для літнього відпочинку придбали Яна Клочкова, Світлана Вольнова і про те, хто був першим фотографом Ольги Сінської? Наш наступний сюжет. Да, я фотографую, і фотографію достатньо професіонально такою серйозної найконовской пушкой. І я могу сказати, що для мене... самое важное, наверное, и самое главное, красив город или некрасив, когда ты держишь самое большое количество кадров. Когда будешь с фотоаппаратом и начинаешь фотографировать, как отстреливаться абсолютно все, это красивый город. Я даже иногда даже сочувствую, что у меня нет, например, камеры в глазу. Тогда было бы все вот хорошо фотографировать. Иногда найдешь где-то там в такси и видишь, какой кадр ты в это время не взял камеру. Поэтому у меня все сумки большие для большой камеры. Люблю фотографировать людей, но люди а? бывают капризные. О, да, да. Они не хотят э, иногда идти на эксперименты. Но самое интересное, это, конечно, люди. Потому что люди, э, какой-то цветовой фон, какие-то эмоции... Э, Какое-то эмоциональное состояние, это очень важно. А город это потому что, потому что красиво не оторваться. А самая лучшие фотографии, это когда у тебя очень большой объектив, и ты фотографируешь где-то в каком-то таком, таком, тихом месте. Знаете, очень хорошо фотографировать, например, на улице, когда ты прячешься в каком-то кафе. То есть был такой опыт? Конечно. Вау. Да, папарацци это лучший опыт. Когда люди открыто выражают свои эмоции, обнимаются, целуются. Потому что на камеру они все равно это сделают на камеру. Я уже услышала, что ты купила себе фотоаппарат да. новый. очень долго выбирала да и тяжело очень почему-то будто я не знаю дома или машинубира но я как бы к любой покупке серьезно отношусь не начинается фотографию это мо как бы такое хобби даже а что что ну вот как бы что снимает природу вот в италии у меня очень большой фотоальбом на таити первый раз когда бы я поехал 2004ом году на таити вот я туда купила профессиональный фотоаппарат я как бы себя не люблю снимать я люблю как бы кого-то и такие снимки красиво было вот цветете на даче этих И только распускались там яблоки, персики. Я вот фотографировала эти цветочки, а сейчас они мне на обоих висят, ну вот на компьютере. А как вот ты разобралась кстати, с этой сложной техникой? То есть Но я принципе... как фотограф, знаешь, это безумно тяжело вначале для девочки, ну, да? да? Ну, в принципе... То есть нужно... а, самое главное какая техника, да? От объектива много очень зависит. Я думаю, что а, когда ты ну видишь, я не знаю, как-то получается. Многие люди сейчас себя считают фотографом, так как каждый имеет фотоаппарат. Каждый имеет право фотографии. на, на фотографию. фотографию. Каждый имеет право быть художником. Каждый имеет право быть фотографом. Нельзя, это никто никогда в жизни, никто не отберет от людей этого права, потому что это их, это их не право, это, это, это свобода. Это прекрасно, когда у нас у всех есть возможность снимать красиво и делать красивые картинки. И я это очень приветствую. Знаешь, у меня валяется под кроватью Хасенблат, я его надо достаю, им снимаю, ну, по старой памяти. Но все равно он хуже снимает, чем э, моя лейка цифровая. Нет, на самом деле, главная идея, то как много мегапикселей это уже... Сейчас лето, многие путешествуют. Есть ли у вас фотоаппарат? Да, конечно, у нас много фотоаппаратов в доме. И даже есть пленочный Canon, очень серьезный фотоаппарат. И Виталий как-то подзабыл, что можно делать замечательные фотографии. Ну, это все такой процесс очень долгий, нужно терпение и желание. Потому что я уверена, что только на пленочном фотоаппарате получаются именно качественные портреты. Вот нельзя объяснить цифра, да, сегодня весь мир переходит на цифру, но все-таки кино Снимают на кодек. И пока на кинофестивале фильмы на цифре не принимают, только на снятые фильмы, которые сняты на пленку кодок. А можете вспомнить первого фотографа, может быть, тогда еще, который вас снимал? Может быть, студенческий снимает. Ну это мой папа. Это а -а -а. мой папа, конечно. И его снимки, правда, они черно-белые, но они дорогого стоят, потому что в них столько настоящего мое детство. Он вообще очень увлекался серьезно фотографией. Я много просиживала в его мастерской, вот в этом таинственном красном свете, когда он проявлял, вот проявитель, закрепитель. Это, вы знаете, это целый процесс, такое таинство рождения фотографии. Есть ли у тебя фотоаппарат? Но, мне кажется, сейчас нет таких людей, у которых нет фотоаппарата, потому что сейчас есть фотоаппараты даже у маленьких детей, в мобильном телефоне, по крайней мере. Да, это правда. Но профессионального нет, но, если честно, я совершенно недавно открыл, что мне очень нравится фотографировать. Я, конечно, не претендую на лавры Карла Гельферда, но тем не менее. Я очень люблю фотографировать рассветы, закаты, и с удовольствием это делал в Индии. О, интересно. Большая коллекция да? А что ты снимала? Получается, природа, да? То есть, вот, да, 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 в основном природа. Да, да. А если брать опыт многих дизайнеров мировых, которые сейчас начали снимать, то есть Карл Лагенфельд, он давно снимает, то есть такие дизайнеры, которые вот, стали себя считать фотографами, у них, получается, неплохие фотосъемки. Хотелось бы тебе попробовать что-нибудь подобное. Но Эдис Слиман, который раньше работал для Dior Ом, он раньше, ой, он недавно выпустил свою книгу фотографии, она вся такая черно-белая, я бы, я посмотрел, я скажу вам, я бы тоже с удовольствием выпустил такое. но мне, если честно, еще рано это делать, потому что Эдис Лимон уже много, много сделал в мире фэшна, мне еще расти и расти, поэтому я занимаюсь, скажем так, саморазвитием, а фотографии буду заниматься чуть попозже.